Мне надо этот литр куриного молока. Что, бывает куриное молоко? Вы что, не знали никогда? Ты у нас брал вообще? Да. Вы сегодня должны завести были, говорили, напарница ваша. Да спрошу ее, что у нас было такое молоко. Тань, тут парень пришел, спрашивает по поводу куриного молока. Пароль Рахат Лукум. Рахат Лукум. Да что-то вы разгоните меня, блин. Нет. А мне нужно котячих крылышек килограмм. Котячие? Да. У нас здесь колбаса, откуда котячие? Может... Она говорит, в воскресенье приходи, там будет женщина, она тебе их отдаст. Слышь, Света, тут парень вот пришел за какими-то котячими крыльями. Скажите, пароль Ляля Колобок. Пароль сказал Ляля Колобок. Нету таких. Спросите, она такие пробовала была? Какие пробовали? Котячих. Чтобы знать просто на будущее. А откуда у нас тут котячие, если колбаса?